В них много счастья, чтоб согреться в мои холодные дожди. И много мудрости до края, что можно написать пейзаж, где ты и я, как птичья стая, и море ласк мираж. Изнеженность до полудрема и страсть порыв танцем в ночи. И утренний разрыв до боли. Забыть тебя, да уж молчи. Не надо мне твоих признаний и оправданий в полусне. В твои глаза смотреть я стану. В них все и вся, что нужно мне. Спасибо. Как мне узнать себя среди бегущих улиц? По линиям дороги, как узнать? Среди дождей в глазах и осени распутиц, промокших листьев, отогревших в сласть. Твое люблю, мои следы былое, где мы играли роль, не рушили запрет, лишь обнимали, видимо, пустое. Как мне узнать тебя и полюбить твой свет? Среди дыхания ветра, ароматом страсти, дождливым вечером твои глаза любить. И слиться в то единое, не вспоминая лето, не вспоминая то, что надо позабыть. Спасибо. Он ее любит тайком, грезит о будущих встречах, музыке типа рингстон, душу которой лечит. Локон упрямых волос нежно волною на берег. Он ее любит и врозь, тихо, без лишних истерик. Летним морским ветерком губы целует чуть слышно. Он ее любит тайком, можно сказать, ею дышит. Ночь, акварель, море, холст, он до рассвета рисует. Грация, музыка, мост, любит, а значит, колдует. Колдует. Спасибо. Спасибо большое, Эльвира. Благодарим за участие.